Bonjour, bienvenue au cours en français s'il vous plaît. Aujourd'hui, nous allons parler des conjugaisons des verbes au futur simple. Et pour ceux qui n'ont pas compris, je traduis en russe comme d'habitude. Для тех, кто не понял, как обычно я перевожу на русский язык, сегодня мы с вами поговорим об образовании такого времени, как futur simple. Alors, si vous êtes prêts, c'est parti. Сначала мы с вами поговорим о правильных глаголах. Это те глаголы, которые по-французски мы называем verbe régulier. Verbe régulier. Parler. В построении futur simple мы с вами идем от инфинитива. Здесь все достаточно просто. Просто берем инфинитив и прибавляем к нему окончание. Je parlerai. Вот здесь обратите внимание на ту «ы», которую я выделила красным. Если в инфинитиве мы читаем ее как parler, то как только она попадает в спряжение futur simple, мы начинаем ее читать как «ы». И в некоторых глаголах она вообще выпадает. Je parlerai. Tu parleras. Il parlera. Elle parlera. On parlera. Nous parlerons. Vous parlerez. Ils parleront. Elles parleront. Теперь попробуйте, пожалуйста, проспрягать несколько глаголов сами. Manger. Поставьте видео на паузу, проспрягайте сами, самостоятельно. Затем возвращайтесь в это видео и спрягайте вместе со мной. Je mangerai. Tu mangeras. Il mangera. Elle mangera. On mangera. Nous mangerons. Vous mangerez. Ils mangeront. Elles mangeront. Теперь, если я проглочу вот эту красненькую которую вы здесь видите, то получится следующее. Je mangerai. Tu mangeras. Il mangera. Elle mangera. On mangera. Nous mangerons. Vous mangerez. Ils mangeront. Elles mangeront. Partir. Снова нажмите видео на паузу, попробуйте проспрягать самостоятельно устно, а затем вместе со мной. Je partirai. Tu partiras. Il partira. Elle partira. On partira. Nous partirons. Vous partirez. Ils partiront. Elles partiront. Здесь у нас нет в инфинитиве, поэтому ничего не сглатывается. Все так и остается. Je partirai. Finir. Снова нажмите видео на паузу, снова попытайтесь проспрягать сами и затем вместе со мной. Je finirai. Tu finiras. Il finira. Elle finira. On finira. Nous finirons. Vous finirez. Ils finiront. Elles finiront. Дальше. Глаголы, тоже относящиеся к типу правильных, к типу verbe régulier, но только у которых на конце есть как, например, глагол dire. Что с ними происходит? Мы просто убираем и все, что остается, это наша основа, и к ней мы добавляем окончание. То есть, получается, je dirai, tu diras, il dira, elle dira, on dira,
nous dirons, vous direz, ils diront, elles diront. Следующий глагол «прendre». Нажмите видео на паузу, попробуйте проспрягать его сами, а затем проспрягайте снова вместе со мной. Je prendrai. Tu prendras. Il prendra. Elle prendra. On prendra. Nous prendrons. Vous prendrez. Ils prendront. Elles prendront. Следующий глагол mettre. Вновь нажмите видео на паузу и проспрягайте сами. Затем возвращайтесь, и мы спрягаем вместе. Je mettrai. Tu mettras. Il mettra. Elle mettra. On mettra. Nous mettrons. Vous mettrez. Ils mettront. Elles mettront. Écrire. Проделываем то же самое. J'écrirai. Tu écriras. Il écrira. Elle écrira. On écrira. Nous écrirons. Vous écrirez. Ils écriront. Elles écriront. Et maintenant, on fait un exercice pratique. Je vous donne l'infinitif et vous me dites la forme du futur simple pour le pronom je. Par exemple, demander, je demanderai. Mettre, c'est à vous. Je mettrai. Donner. Je donnerai. Permettre. Je permettrai. Rester. Je resterai. Montrer. Je montrerai. Exercice 2. Pareil, je vous donne l'infinitif et vous me dites la forme du futur simple pour le pronom tu. Penser. Tu penseras. Connaître. Tu connaîtras. Entendre. Tu entendras. Sortir. Tu sortiras. Décider. Tu décideras. Arriver. Tu arriveras. Exercice 3. Je vous donne une phrase au présent. Par exemple, je mange des huîtres. Et vous transformez cette phrase en utilisant le futur simple. Par exemple, je mangerai des huîtres.
ou je mangerai des huîtres. Elle prend le train. Elle prendra le train. Nous parlons des problèmes. Nous parlerons des problèmes. Tu mets une veste. Tu mettras une veste. Ils prennent un café ensemble. Ils prendront un café ensemble. Vous attendez dehors. Vous attendrez dehors. Je t'écris. Je t'écrirai. Tu me dis. Tu me diras. Если вы чувствуете, что в этом упражнении вы допустили много ошибок, значит проблема может быть в двух вещах. Либо вы плохо знаете спряжения, и вам просто нужно их повторить, или, может быть, даже просто выучить. Или же проблема в стратегии. То есть, что значит проблема в стратегии? Например, когда я вижу фразу «Je mange des huîtres», да, я сразу пытаюсь образовать будущее время из из этой формы, из этого глагола в настоящем времени. На самом деле нужно просто вернуться к инфинитиву. Да? Вспомнить, что manger — это manger, и подставить нужное окончание. Может быть, с глаголом manger это не самый сложный вариант, а вот уже с глаголом prendre, например, или mettre, да, который будет сильно отличаться, спряжение которого в настоящем времени будет сильно отличаться от инфинитива, вот с ними очень важно быть внимательными. То есть вы возвращаетесь к инфинитиву и уже от инфинитива пляшете, так сказать, чтобы сформировать нужное спряжение. Alors, si vous avez fait beaucoup d'erreurs, vous pouvez refaire cet exercice et nous, on continue. Alors, maintenant, les verbes irréguliers. Вот теперь глаголы неправильные. Что же с ними происходит? Все было хорошо, но во французском, к сожалению, их достаточно много. Давайте посмотрим, что у нас здесь происходит. Например, возьмем глагол être. Видите, у него основа меняется полностью. Да? Être, je serai. Это просто нужно запомнить. Никаких тут секретов нет. Просто нужно это выучить. Avoir, j'aurai. Faire, je ferai ou je ferai. Savoir, je saurai. Devoir, je devrais. Aller, j'irai. Venir, je viendrai. Pouvoir, je pourrai. Voir, je verrai. Courir, je courrai. Mourir, je mourrai. Envoyer, j'enverrai. И кроме самих глаголов, неправильных глаголов типа verbe irrégulier, у нас еще есть несколько construction impersonnelle. То есть это
безличные конструкции, которые нужно вот запомнить именно в таком виде, да, как они есть полностью, потому что именно так вы их будете слышать в языке, именно так вы их будете употреблять. Il pleut, il pleuvra. Il pleut, идет дождь, il pleuvra, пойдет дождь, наверное, скорее всего. Il faut, нужно, il faudra, нужно будет. Il y a, il y aura. Что-то где-то есть, что-то где-то будет, возможно. C'est, ce sera. Это есть, это будет. Exercice 4. Je vous donne l'infinitif. On va utiliser ici les verbes irréguliers. Donc, je vous donne l'infinitif et vous me donnez la forme du futur simple pour le pronom il. C'est parti. Avoir, c'est à vous. Il aura. Faire. Il fera ou il fera. Venir. Il viendra. Aller. Il ira. Envoyer. Il enverra. Voir. Il verra. Exercice 5. Je vous donne l'infinitif et vous me donnez la forme du futur simple pour le pronom il au pluriel. Pouvoir. Ils pourront. Voir. Ils verront. Courir. Ils courront. Venir. Ils viendront. Être. Ils seront. Vouloir. Ils voudront. Exercice 6. Je vous donne toujours l'infinitif et vous me donnez la forme du futur simple pour le pronom vous. Savoir. Vous saurez. Faire. Vous ferez. Avoir. Vous aurez. Envoyer. Vous enverrez. Aller. Vous irez. Venir. Vous viendrez. Exercice 7. Je vous donne une phrase au présent. Par exemple, tu es fatigué. Et vous transformez cette phrase en utilisant le futur simple. Tu seras fatigué. C'est parti. Elle vient avec nous.
Elle viendra avec nous. Nous venons à la fête. Nous viendrons à la fête. Tu fais des efforts. Tu feras des efforts. Ou tu feras des efforts. C'est bien. Ce sera bien. Il pleut sans doute. Il pleuvra sans doute. On voit. On verra. Il faut travailler. Il faudra travailler. Et voilà, nous avons bien travaillé. On va s'arrêter là pour aujourd'hui. Если вы не знаете, как используется это время, le futur simple, у нас есть отдельный урок на эту тему. Если вы хотите скачать материалы к этому уроку в формате PDF, вам достаточно пройти по ссылке, которую я оставлю в описании к этому видео, и открыть личный кабинет в Школа Энв. Je vous dis à bientôt.